Вот этому хлопцу, который в Днепре убил несколько тех, кто занимался дедовщиной и насиловали его, этому пацану дали пожизненно. Я считаю, это преступление. Тех, кто выносили вырок да, этому пацану, вы не знаете, какая дедовщина существует. Я много солдат спасал от того, что их должны были убить. Хорошие они или неплохие. Все происходит как на зоне. Определяют слабую жертву и начинают с него издеваться. И у него не выдержали. Вы же боритесь с тем, что происходит в армии. За что вы ему дали ПЖ? Он молодой пацан. Ну, дайте ему 10, и все. Он выйдет, он осознает, что он совершил. А вы молодую личность бедной семьи отправили в армию, да, с человека издевались, у него просто, ну, нервная система рухнула. Преступники. А потому что их детки не идут служить они получат корочки и по новому закону мобилизации они получат индульгенцию, потому что они уже госслужащие.